15 перегрузок. Чё, не врешь, что ли? Какие нахуй 27 фпс? Вы чё, дауны? Нет. У меня Сам 6-7 такой. фпс было. Какие нахуй 17? У него 6-7 FPS. Ну да, У него блядь. 6-7 FPS был. У меня У него было, было а тут 6-7 эта FPS. ебаная демка в 2 раза фпс режет. Я в ахуе, я пизду. Я пердоля, курва, бобр. Фу-фу, сам такой. Я пердоля. Да не пердули, ну ты гандоплес. Ну что ты нахуй делаешь, чувак? Может мне нахуй неприятно? Это предъява, да? Ну да, нахуй. Это предъява, я понял. Не, ну он тупо стреляет в меня. Батор. С Он тупо стреляет. Бля, пизда все. Не, я ебал. Ладно, схожу, вон постик закрою. Ебало закрой лучше. Что? Ничего. Бобер, ладно, давай уважительно. Давай уважительно, Бобер, ладно. Извините, я хотел за ваш счет самоутвердиться. Хотел утвердил. Нет, он хотел самоутвердиться. Да. Хотел за наш счет самоутвердиться. Да, я самоутверждаюсь. Пиздец, блядь. Самоутверждает. Ах ты, сука. Не смей. Пидорская млекопитающая. О, подожди, новый клан. Клан Интеллигенс ищет людей. Примем любого желающего, шмоты с кем не важен. От нас хорошая комьюнити и визы. Так, профиль лидера. Сука, это пиздец. У него там 2 письки. Дай демку. Что демка? Уже демка стоит. Просто брать профиль офицера. Я Чекай демку. Я не могу. Я записываю. Блять. Тут лазутка плюс ультима предветеранская. Что за сенса ебаного? Хорошо, давай посмотрим на рейтинг. Подожди. О, подожди. Регистрация. Так, сессионные забитые подразделения. Сезон. А, списки лидеров. Хорошо. Трайхарды откинулись. Подожди, это завет, да?